Assalomu alaykum. Efirda Ozodlik radiosi, Pragadan gapiryapmiz. Bugun shanba, 5-yanvar, Toshkentda soat kechki 7 bo'ldi. Xayrli oqshom. Ozodlik to'qinlaridagi jonli eshitirishimizni boshlayapmiz. Pragadagi studiyada men Sadiriddin Ashur, xabarlarni hamkasbim Hurmat Bobojon kuzatyapti bugungi dasturimizda. O'zbekiston parlamenti va hukumat gazetasi Xalq so'zi tiraji 130 mingtaga chiqdi. 30 millionlik aholi uchun bu ko'pmi yoki kam? Jonli muloqotda shu haqda gaplashamiz. Qachonki xalq o'qiydi, tanqidi materiallar ko'proq bo'lsa, kamchiliklarni yozsa, bir qiziqib o'qiydigan narsaning o'zi yo'q hozir. Kreml Bishkekdagi Manas AQSh harbiy tranzit markazi o'rniga logistik markaz barpo etish yuzasidan Qirg'iziston hukumati bilan muzokaralarni boshladi. Afg'oniston shimolidagi viloyatlariga Turkmanistondan keladigan elektr energiyasi uzib qo'yildi. Dasturimizning ikkinchi qismidan esa chorraha eshitirishini tinglaysiz. Bu Ozodlik radiosi. Hozir shu soatgacha olingan yangi xabarlar bilan mikrofon oldida Hurmat Bobojon, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Turkiyaga Patriot raketalari bilan jangovar hozirlikni o'tash uchun AQSh harbiylari kiritila boshlandi. AQSh, Germaniya va Niderlandiya kuchlari Turkiya Suriya chegarasiga ikkitadan Patriot raketa komplekslarini o'rnatmoqda. Raketalar yanvar oyi oxirida jangovar holatga keltiriladi. AQSh harbiy qo'mondonligining bildirishicha, amerikalik harbiylar Turkiya janubidagi Injirlik bazasiga joylashtiriladi. Bu yerda amerikalik 400 harbiy xizmat o'taydi. Bundan tashqari NATO'ning mingdan ziyod harbiysi Turkiyaga kiritiladi. Turkiya hukumati o'tgan yilning 30 noyabrida NATO'dan Suriyaning ehtimoliy agressiyasiga qarshi o'z hududida Patriot rusumli raketalarni o'rnatishni iltimos qilgan edi. Italiyaning Alp tog'larida 6 nafar rossiyalik sayyoh halok bo'ldi. Bu haqda Rossiyaning Milandagi vitse-konsuli Anna Bulatova ma'lum qildi. Unga ko'ra, yana 2 rossiyalik sayyoh og'ir jarohatlangan. Xabarlarga ko'ra, Trentoda juma kechqurun rossiyalik sayyohlar o'zlari kiraga olgan qorda yuradigan mashinada restorandan qaytayotib 100 metr balandlikdagi cho'qqidan ag'nab ketishgan va halok bo'lishgan. Halokatning aniq tafsilotlari o'rganilmoqda. Qozog'istonda Atraudan Mangishloqqa ketayotgan yo'lovchi poyezdida yong'in sodir bo'ldi. Interfax agentligining xabar berishicha, juma kuni kechqurun sodir bo'lgan bu halokatda jabrlanganlar haqida hozircha ma'lumotlar yo'q. Ma'lumotda aytilishicha, Makas stansiyasidan yong'inni o'chirish uchun voqea joyiga o't o'chiruvchilar jo'natilgan. Favqulodda vaziyat Atrau viloyatining Jaloy tumanida yuz bergan. Qirg'iziston parlamentining Atajurt fraksiyasidan deputatlar Kamchibek Tashiyev, Talant Mamitov va Sadir Japarovlarga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha dastlabki mahkama 10-yanvarda boshlanadi. Bu haqda Mamitovning oqlovchisi Iskandar Jo'raboyev ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, 3 deputatning hibsdagi muddati bugun nihoyasiga yetish kerak edi, biroq o'tgan yilning dekabr oyida jinoyat ishi tergov qilinib bo'lib sudga yuborilganligi bois sud deputatlarning qamoqdagi muddatini uzaytirgan. Qirg'iz parlamentining 3 deputati o'tgan yilning oktyabr oyida Bishkekdagi hukumat uyi oldida bo'lib o'tgan tartibsizliklarni uyushtirganlikda ayblanmoqda. Ularga nisbatan konstitutsiyaviy tuzumni ag'darishga urinish, hokimiyatni bosib olishga da'vat qilish kabi ayblovlar qo'yilmoqda. Saraton xastaligi bilan olishayotgan Venesuela prezidenti Hugo Chavez 10-yanvarga mo'ljallangan qasamyod marosimida qatnashmasa ham prezidentlik maqomini saqlab qoladi. Bu haqda Venesuela vitse-prezidenti Nicolas Maduro ma'lum qildi. Muxolifat agar Chavez xastaligi tufayli qasamyod marosimida qatnasha olmasa, vaqtinchalik prezidentlikni parlament spikeriga topshirishni talab qilayotgan edi. Saratondan aziyat chekayotgan Chavez 11-dekabrda Kubada 4-chi jarrohlik amaliyotini boshdan kechirdi va o'pkasiga infeksiya ana shu jarrohlik ortidan tushgani aytilmoqda. 58 yoshli prezident Havanadagi amaliyot ortidan ommaviy chiqish qilmagan va bu esa uning salomatligi borasidagi mish-pishlarning yana ham avj olishiga turtki bo'lgan edi. Bu haqdagi tafsilotlar dastur davomida. Xabarlar bilan tanishyapsiz. Kosovo hukumati Serbiya prezidenti Tomislav Nikolichga Rojdestvo bayramida etnik serblar yashaydigan tumanlarni ziyorat qilishga izin bermadi. Kosovo vitse-prezidenti Hayriddin Kuchi Belgrad hukumati Prishtina delegatsiyasining janubiy Serbiyadagi albanlar yashaydigan hududlarga ruxsat berishga borishiga ruxsat bersagina
Nikolich tashrifiga moliyalik qilinmasligini aytgan. Serb pravoslav cherkovi va boshqa umuman pravoslav cherkovi Rojdestvo bayramini 7-yanvar oqshomida nishonlaydi. AQSh mudofaa vazirligi Pokistonda islomiy ekstremistlar rahbari Mulla Nazir dron hujumida halok bo'lgani haqidagi xabarlarni olqishladi. Pentagon vakili Jon Little yuqori darajali jangari rahbar Mulla Nazir o'limi terrorchilar tarmog'iga yetkazilgan katta zarba bo'lganini ta'kidladi. Chorshanba kuni Janubiy Vaziristonning markazi hisoblanmish Quvona shahriga yaqin Angur Adda qishlog'ida Mulla Nazirning uyi yoki mashinasi nishonga olingan. Xabarlarga ko'ra Mulla Nazirning muovini Ratta Xon ham hujumda halok bo'lgan. Alyaska janubi va Kanada sohilida tsunami xavfi e'lon qilinib, keyin bugun bekor qilindi. Shanba kuni Alyaska janubi g'arbida kuchli yer silkinishlari qayd etildi. Mahalliy rasmiylar zilzila oqibatida tsunami yuzaga kelgani, lekin uning xavfi yo'qligini bildirishmoqda. Tabiiy ofatdan talofat ko'rganlar haqida hozircha ma'lumotlar yo'q. Zilzila epimarkazi Craig shahridan 95 km g'arbda qayd etilgan. Zilzila kuchi u yerda 7.5 ballni tashkil etgan. Respublikachi Jon Boehner AQSh Kongressi vakillar palatasining raisligiga qayta saylandi. Shuningdek, AQSh Kongressida 12 nafar yangi senator va quyi palataning 82 nafar a'zosi qasamyodga keltirildi. Ayni paytda iqtidordagi demokratlarning AQSh Kongressi yuqori palatasi bo'lmish senatdagi mavqei hozir ham biroz kengaygan. Bu esa Obama uchun o'z nomzodlarini osonlikcha yangi lavozimlarga tasdiqlash imkonini beradi. Kongressning quyi vakillar palatasi esa Obama ma'muriyatiga muxolif bo'lgan respublikachilar nazorati ostida qolmoqda. Ozodlik to'lqinlarida shu soatgacha olingan yangiliklar bilan tanishdingiz. O'zbekistonda, mintaqada va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni Ozodlik radiosining internet saytida kuzatib boring. Darvoqa siz bizning internet saytimizga, agar telefoningiz internetga ulangan bo'lsa, telefoningiz orqali ham kirishingiz mumkin. Ozodlik veb-saytini mobil telefonda o'qish qulaylashdi. www.ozodlik.mobi deb terishingiz bilan Ozodlik sahifasidasiz. www.ozodlik.mobi veb sahifamizga marhamat. Ozodlikning internet saytiga kira olmagan o'zbekistonlik mushtariylarimiz mirob.info, alifbo.info yoki millat.info proxy serverlardan foydalanishi mumkin. Eshitirishimiz O'zbekistonning hayotidan olingan muhim lavhalar bilan davom etadi. O'zbekiston parlamenti va hukumatining nashri bo'lgan Xalq so'zi gazetasi tiraji 130 ming nusxaga yetdi. Bu haqda O'zbekistondagi 12 News uz axborot sayti xabar berdi. Bu xabarga ko'ra, Xalq so'zi o'zining so'nggi 15 yillik faoliyati davomida shunday rekord darajaga yetishgan. Agar sobiq ittifoq davrida chop qilingan O'zbekiston Kompartiyasi gazetasi bo'lgan Sovet O'zbekistonini olib ko'radigan bo'lsa, uning tiraji hozirgi Xalq so'ziga nisbatan 8 baravar ko'p bo'lgan, ya'ni million nusxadan ortiq nashr qilingan. Bundan 22 yil oldin O'zbekiston aholisi soni 20 million nafar edi, bugun esa 30 millionga yetdi. Biroq respublikaning otaxon nashri deb ataladigan Xalq so'zi gazetasi endi 30 minglik tirajiga ega bo'ldi. Xo'sh, nega hukumat nashrlarining tiraji buncha kam? Nega odamlar bu gazetalarga obuna bo'lmay qo'ygan? Nega odamlar bu nashrlardan ko'ra sariq matbuotni ko'proq o'qiydi? Biz ana shu savollarga javob olmoq uchun bugungi suhbatimizga o'zbekistonlik taniqli jurnalist 80-yillarda Toshkent oqshomi va Sovet O'zbekistoni kabi gazetalarning bosh muharriri bo'lib ishlagan Sharof aka Ubaydullayevni taklif qildik. Sharof aka hozir biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqada. Assalomu alaykum Sharof aka. Va alaykum assalom. Sharof aka, mana siz sobiq ittifoq davrida ham, mustaqillik davrida ham aytaylik, shu O'zbekistondagi eng katta hamda ko'p tirajli gazetalarga bosh muharrir bo'lib ishlagansiz va siz u davrni ham, bu davrni ham yaxshi bilasiz, u davrning o'quvchilarini ham, bu davrning o'quvchilarini ham. Xo'sh, mana siz keksa bir jurnalist va mushtari sifatida sizni ham mana shu Otaxon gazeta deb ataladigan Xalq so'zining 130 minglik tirajlik rekord natijaga erishgani bilan tabriklasak bo'ladimi Sharof aka? Endi albatta tiraj gazeta uchun muhim narsa. Muhim belgi. Endi uni har bir sonini oshishi gazetaga har holda ma'lum darajada yutuq deb qarash mumkin.
Lekin bu tirajlarga qanday erishilgani haqida ham ozmas ma'lumotlar bor. Chunki bu hukumat gazetalariga ozmas zo'ravonlik ham sezilib turibdi tashkilotlar orqali. Ya'ni majburiy obuna qildirish. Ha, endi u ham bor, u ham bor. Endi ochiq gap, agar hukumat gazetasi sifatida qaraladigan bo'lsa, hukumatda 10 minglab, 100 minglab mahkamalari bor. Boringki, aytaylik, faqat kutubxonalarda soni 10 mingtadan ortiq, maktablarda soni 10 mingtaga yaqin. Undan tashqari turli xil tashkilotlar, bularda hammasiga to'g'ridan to'g'ri ko'rsatmalar ham bor. Lekin gazetani albatta faqat bitta obunasidan tashqari yana bir muhim tomoni bor. Mana erkin savdo deymiz. Erkin savdoda gazeta tez o'tib tursa, bu juda gazetani asosiy qiymatini, asosiy nimasini, qadrini belgilaydigan bir xususiyat sanaladi. Mana Toshkentda 600 dan ortiq kioskani hozir 3 dan 1 qismi ishlamay turibdi. Nega? Ayrim juda ham odamlar gavjum joylarda kioskalar yopiq, chunki shu kioskalarda o'ziga yarasha muammolari bor kioskalarning. Birinchidan mana men shu kioskalardan ayrimlarida o'zim gazeta olib o'qiyman, gazeta bilan bevosita kioskalar orqali. Undan tashqari obuna bo'lgan gazetalarim ham bor. Masalan, menga Xalq so'zi gazetasi bilan O'zbekiston ovozi gazetasi obuna orqali keladi. Men uni uyda ko'raman. Men bu gazetalarning muharrirlariga, do'stlariga juda katta minnatdorchilik bildiraman. Ular gazetani bir sobiq jurnalist sifatida, shu gazetalarda ozmas faoliyat ko'rsatgan odam sifatida bizlarga obunada yengillik imtiyozlar berilgan. Biz gazetani uyimizda bemalol olib ko'ramiz. Sharof aka, lekin Sharof aka, mana aytaylik, gazetani kioskada turishi bu endi qiziqarli bo'lsa, albatta har qanday odam o'zi gazeta istab topib o'qiydi. Keling, endi shu gazetalarning aytaylik bugungi tiraji mana 30 millionlik aholi uchun 130 mingga chiqibdi. Sobiq ittifoq davrida siz redaktorlik bo'lgan, o'sha redaktor bo'lgan Sovet O'zbekistoni gazetasi aytaylik 1 million nusxa nashr etilgan. Endi mohiyat nima deydi? O'shandagi gazetalarning mohiyati bilan hozirgi mohiyat. Nima uchun o'sha paytda kioskalardan odamlar o'zlari olib o'qishardi? Bugun esa Tushundim. Endi gazeta qachon ommabop sanaladi? Qachon xalqda qo'lma-qo'l bo'lishi mumkin? Agar u katta gazetami, kichik gazetami, yirikmi, hudud qaysi hududda chiqishidan qat'i nazar, agar u uni bitta sharti bor. Xalqni dardiga sherik bo'lsa, xalq uni izlab topib o'qiydi. Endi xalqni dardi degani, masalan, albatta Sovet davrida ham matbuot faqat xalqni dardimdan yonib, toshib, to'lib chiqardi desak unchalik to'g'ri emas, lekin har holda xalqqa yaqin edi. Masalan, aytaylik, o'sha sobiq markazda chiqadigan Izvestiya va Pravda gazetalariga bizlar bir katta maktab sifatida qaraganmiz. Ochig'i bu gazetalarda darajasi shu darajada ulug' bo'lganki, ayni paytda Pravda o'sha kommunistik partiyaning organi sifatida, Izvestiya Sovetlar tashkilotining organi sifatida bular o'zaro shu darajada musobaqadosh ediki, biz ittifoq respublikalarda turib studentligimizdan ishlab yurgan paytlarimizda bu musobaqani, bu tortishuvni, bu jarayonni gazetani har bir sahifasida kutish mumkin edi. Bugun masalan Pravda bergan feleton, ertasiga Izvestiyadagi chiqishlar, ular agar respublikada biron bir masalani agar tilga olsa, respublika bir necha kun aytaylik nimaga kelib turardi, silkinishga kelib turardi. Buni bir o'ziga xos zilzila deb qarash mumkin. Men bir paytlari Pravda gazetasi O'zbekistondagi bir muammoni o'rganish paytida
Sharof Rashidov bir necha kun uxlamaganligini bilaman. Novopolyanskiy degan muxbir Qashqadaryoga bir masala bilan kelganda bir hafta Sharof Rashidovich kuzatib turgan. Muxbir bugun nima bilan shug'ullandi, qayerga bordi, nimani tekshirdi va har kuni biz markaziy komitetda matbuot sektorining xodimlari kundalik voqeadan xabardor bo'lishimizga to'g'ri kelgan. Markaziy komitet rahbariyatini topshirdim. Bugungi holatchi. Shunda Novopolyanskiy bilan o'zim ham uchrashganman, lekin qancha odamlar uni yo'lini to'sishiga qaramay, Novopolyanskiy baribir O'zbekiston haqida chiqish qilgan. Rahmat, Sharof aka. Bugungi holat endi. Bugungi holat qanday endi? Bugungi holat o'sha feletonlar, o'sha tanqidiy mutrollar. Bugun albatta 130 ming dedingiz, bu xavfsiz uchun chegara emas. 130 ming ham yarim yillikdan keyin yarmi yo'qoladi. Buni yarmi odatdagidek yarim yillik obuna bo'lgan, hatto birinchi choraydan boshlab sekin-sekin kamayadi. Lekin bu albatta xavf so'zini imkoniyati darajasida emas. Sharof aka, hozir men oldimda O'zbekiston ovoziga ham turibdi. Buni tiraji 17,5 mingga chiqibdi. Bultir yil oxirida 9 mingga tushib qolgan edi. Bu ham endi albatta o'sish, lekin partiya gazetalarining o'sishi oldinga siljishi faqat gazetaning o'zi bilan bog'liq emas, chunki o'lik partiyalarda matbuotlar uni qo'lidagi bir ortiqcha bir qog'ozga aylanib qoldida vodarik. Sharof aka, keling endi biz tinglovchilarimizni o'zlaridan ham bir so'raylik. Efir boshlanmasdan oldin men Samarqandlik hukumat idoralaridan birida ishlaydigan tinglovchimiz bilan gaplashdim. Uning ismini oshkor qilmaymiz xavfsizlik nuqtai nazaridan. Qani u bugungi o'zbek matbuoti haqida nima deydi? Nima shu befoyda deydi? Ularda maqtashdan boshqa gap yo'q. Bir tanqidiy materiallar chiqmaydi umuman. Bu xalqlarga tashvishlarni boshqalarga yozmoqda. Hech qanday bir xalqqa bir foydasi yo'q aytmasdi. Bu qachonki xalq o'qiydi, tanqidiy materiallar ko'proq bo'lsa, kamchiliklarni yozsa, endi o'zimiz bir tasavvur qilib YouTube o'zimizniki, misol uchun nima bo'layotgan bo'lsa, O'zbekistonda qanday YouTube yaxshi ishlar bo'lsa, o'zimizga YouTube. Lekin kamchiliklarni yozish kerakda ko'proq. Kamchiliklarni yozib, shuni tuzatish kerak. Sizlar bir kamchilikni aytasizlar, shularni ayrimlar tuzatadi ta'sir qilib. Ularda bu kamchilikni yozish yo'q, faqat hay barakalla, ana unday bo'ldi, bunday bo'ldi deb o'zimizda bir poliklinika bo'lyapti, bir qo'shimcha poliklinika bo'lyapti, faqat uch etajli. Ari bitgan edi, o'sha kirganga o'zi kechada axborotni beribdi. Men o'zim ko'rmadim, odamlar aytadi, o'zi deb ishga tushdi deb axborotni bergan deydi. Maqtanishdan boshqa gap yo'q bu gazetalardan. Yolg'on yashirganmasi. Mana yaqinda Burung'urda ayollar gaz yo'qligi uchun yo'lni to'sgandi. Shu haqdagi xabarlar bir mahalliy matbuotda ketdimi, yo'qmi? Ya umuman ularni yozib chiqarmaydi. Umuman chiqarmaydi unaqa narsalar. Buning hammasi bobaydan yashirib shovqinga keldida. Ertaga matbuotga chiqib ketsa, boshqa bo'lsa, boboy bilib qo'ysa qo'yadimi ularni? Ko'pini yashiradi boboydan. Mana siz aytaylik, shu sobiq ittifoq paytida ham o'sha gazetalarga obuna bo'lgansiz, o'qigansiz, kompartiyaning gazetalari bordi. Farqi bormi hozirgi gazetalar bilan o'shalarni mazmun mohiyati jihatidan? Mahiyatiyatı Sovet zamanındaki gazeteler çok üstündü. Misal için Muştum'daki jurnallar bulardı. Tanqidiy materiallar verirdi. Ben özüm şahsen bir Sovet Özbekistan'ı, Muştum, Fan Turmuş, Genelde AFD'di, Agrometri Fakti, İzvestiya, bunlarla abone bulardım. Ondan bir jurnal pırlanma 7-8'de bulardı. Özüm abone bulardım, kızıkıp. Hazır, o bir qiziqib o'qiydigan narsaning o'zi yo'q hozir. Mana obuna haqida gapirdingiz, hozir shu aytaylik, mana Xalq so'zi gazetasining tiraji 130 mingga chiqdi deyishyapti. Shu sizlarda majburiy obuna qildirish bormi? Bu yerda hammasi majburiy, hammasi hech qanday valiga ixtiyori bo'lmaydi. Hammasi majburiyat yo'qotdan buyruq bo'ladi. O'sha bo'yicha keyin shuncha deb rayonga shuncha obuna bu gazga shuncha dedi, bu nimasiga buncha dedi. Endi yanagi boyni aytgan gapda qatanqidiy materiallar ko'p bo'lsa, kamchiliklarni yozsa, xalq o'zi qiziqib o'qiydi. Qo'r haybarakallar bilan ish bitmaydida.
Halka bir yakadığın gaplarda yazmaydı da, yani gaplar kısası, makul geledigen. Sharof aka, bu samarqandlik hukumat idoralaridan birida ishlaydigan tinglovchimizning gaplari edi. Mana aytaylik, sobiq ittifoq davrini biz yomonlaymiz, kommunistik partiya edi deymiz, shunaqa bir diktatura edi deymiz, lekin har holda uning matbuotida ancha ochiqlik bo'lgan-ku, shu feletonlar bo'lgan, tanqidlar bo'lgan. Bugungi mustaqillik aytaylik, mana davrda shuncha gazetalar bor, nimalar bor, lekin odamlar mana hech o'qiydigan narsa yo'qligidan shikoyat qilmoqdilar. Nima uchun, nima sababdan bu gazeta muharrirlarni aybimi yoki jurnalistlar yozmayaptimi, nima uchun? Endi buni je chuqur bir qisqa suhbatda buni je haligi zamiriga yetish qiyin albatta, lekin Xalq so'zi gazetasida ham bizni eng o'sha YouTube gazetalarimiz sanalgan O'zbekiston ovozi gazetasi ham juda kuchli jurnalistlar yo'q emas. Ana o'sha gazetalarni boshqarib turgan O'tkir Rahmat o'z sohasida ancha tajribali, umrida ilgari matbuotda ishlamagan bo'lsa ham hozir mana bir necha yildan beri ancha tajriba orttirib qoldi. Shuhrat Jabborov shu gazetada sochi oqardi. El Safar Ostonov sovet davrini ham jabardast jurnalist bo'lib tanilgan. Endi afsus, mana Suqrot aytgan ekanda, Aflotun meni do'stim, lekin haqiqat ulardan ancha ulug'roqdir men uchun deb. O'shanday mana shu do'stlarimizga ozroq achchiq botsa ham gazetalarda juda yuqori darajada turib ba'zi bir strukturasini, gazetani masshtabini, mundarijasini hal qilish kerak. Bu gazetalar hozir bir xalqopni ichiga, girdobni ichiga tushib qolgan. Mana ayrim paytlari ajoyib do'stlarimdan ochiq oydin ham gaplashaman, nima bo'ldi bu gazetaga, nima bo'ldi matbuotga desam, ayrim odamlarni nomini aytishadi. Masalan, endi bular o'zi ochiq aytolmaydi katta efirga, bizga aytadi, do'stlarga, hamkasblarga uyalgandan bo'lsa ham aytadi. Mana shu men ochiq aytaman, ayrim yuqori idoradagi bir guruh u yoki bu sohalarga yetakchilik qiladigan davlat maslahatchilari o'zini sohasida bironta tanqid bo'lishini istamasaymish. Ulardan biri masalan kadrlarga rahbarlik qiladi, ulardan biri ekonomikaga, ulardan biri qishloq xo'jaligiga, ulardan biri xalq xo'jaligiga, biri fan va ma'rifga. Mana 5ta 6ta davlat maslahatchisi gazeta muharrirlarini oborib olib kelar ekanda, xullas. Endi ularni himoya qilishi zarur bo'lgan maslahatchi ham bor. U quyonni inidan chiqmaydi. Ko'p yillardan beri quyonni inini shu 40 yilmi, 30 yilmi umrini oxirigacha ijaraga olgan. Shu quyonni inida umrim o'tib ketadi. Keyin men asarlarimni yozib yotaveraman deb o'ylaydi. Vaholanki, chiqish kerak. Xalq, 30 million deyapsiz, 30 million xalqni qadri qimmati Suqrot aytmoqchi har qanday aflotindan yuqoriroq bo'lishi kerak. Endi sovet davrining matbuotini aytyapsiz, sovet davri matbuoti matbuotdan foydalanishni bilar edi. Matbuot juda katta qurollik, juda katta haligi kuch edi. 4-chi hokimiyatdirda, Sharof aka? 4-chi hokimiyat. O'sha mexanizmdan o'sha mexanizmdan masalan, men endi aytaylik, Moskvani qo'yaylik, men Moskvani o'zida bevosita ishlaganim yo'q. O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy komitetida uzoq yillar ishlagan davomida shuni kuzatganmanki, matbuotga rahbarlik qilishdi, matbuotdan qanday foydalanishdi, matbuotni kuchi qudratini eng yuqori tushunadigan odam bu Sharof Rashidov edi. Sharof Rashidov sobiq redaktor sifatida, sobiq gazeta sifatida umrini oxirigacha, men o'ylaymanki, jurnalistlikda qoldi umrini oxirigacha. U hatto ayrim kunlari ichki telefondan telefon qilib, palon gazetani palon muxbiriga rahmat aytib qo'ying degan gaplarni aytganini men hamon aytaylik yon daftarimda turibdi. Oddiy mana shunday muxbirlardan men o'zim bir nechasiga Sharof Rashidovich rahmatnomasini yetkazganman. Ayrim maqolalarda hukumatni muhokamasiga tayyorlang degan topshiriqlarim oqibatida u yoki bu feletonlar, ocherklar, materiallar asosida O'zbekistonda qonunlar chiqarildi.
Hatto mana shu qovun tarvuz sifatiga selitra solish masalasida chiqqan ilk maqolani Sharof Rashidovich turli majlislarda gapirib yurgan. Siz o'ylaysiz, Rashidov bilmaganmi? Agar matbuotda chiqmasa bilmaganmi shu qovun tarvuzlarga selitra solinishini? Bilgan. Lekin shuni matbuot ko'tarishi, jurnalist ko'tarishi bu juda katta rezonans berganki, buni endi ortiqcha aytaylik xalqdan sir tutish mumkin emas. Bu narsaga juda katta hukumatda diqqat e'tiborni qaratgan va shu haqda alohida qonun chiqqan edi, O'zbekistonning qonuni. Bunga O'zbekiston Sovet O'zbekistoni gazetasi o'zining maqolasidan ta'sir ko'rsatgan edi. Bu maqolaning avtorlaridan biri hurmatli yozuvchi Nazir Safarov bo'lgan. Sharof aka, men o'ylaymanki, mana ming tonnachilik nimalariga ham zarba berishdi. Sharof aka, jiddiy masalalarni ko'tarishda ham matbuot doim peshqadam bo'lardi. Labbay. Sharof aka, mana aytaylik, endi bir oddiy ruslar aytmoqchi, banalni savol bermoqchiman. Shu endi gazeta o'qimishli bo'lishi uchun shu odamlar endi har kuni ertalab turgandan, uyqudan uyg'ongandan kioskiga borib, birinchiligi boshqa davlatlardagi singari gazetani olib o'qishi uchun nima qilish kerak endi? Endi bugun juda ham haligiga kelib qolgan. Hozir juda og'ir. Bitta redaktor bu yerda yoki bitta ikkita matbuot alohida haligi nima deydi, o'rnak namuna bo'lishi qiyin, chunki redaktorlar ham chertib joy-joyiga qo'yilgan. Ular ham katta kichik quyonni inlariga kirib olgan o'zlariga yarasha. Lekin bir guruh aytaylik yetakchi jurnalistlar bir yoqadan bosh chiqarib, hech tortilmasdan muhtaram prezidentimizga bevosita kirib ahvolda aytish kerak. Bu birinchi, agar eng haligi yaqin va to'g'ri yo'li. Chunki matbuotni agar biz o'tmish bilan solishtirganimizda, bizda u yoki boshqa sohalarimiz rivojlanib oldinga ketgan sohalarimiz ham yo'q emas. Lekin matbuot qaysiki hammadan ko'ra ko'proq mustaqillikni kuylagan, mustaqillikka ko'ksini tutib bergan, mustaqillik uchun fidoilik ko'rsatgan matbuotimiz oyoq osti va xor bo'ldi nihoyat darajada. Endi buni kimdir men bilan tortishadigan bo'lsa, hozirgi ayrim quyonni ichidan inidan chiqib olib, agar biz bilan tortishadigan bo'lsa, men ularga bitta savolim bor. Siz bugun birinchi xalq olqishlagan jurnalistni nomini ayting, men aytaman. Vaholanki sovet davrida qaysi yillarni olib qaramang, 30-yinchi yillar Orif nima Komil Aliyev aytaylik muxbirlarimizda aytadigan bo'lsak, mana biz davrimizga kelganda 50-yinchi yillarda oblast muxbirlarini qarang, man markazdagilarni aytib o'tirmayman, masalan. Oblast muxbirlaridan hozirgi keksa jurnalistlar juda yaxshi eslashadi. Samarqandda Latif Ergashev, Farg'onada Ismoil To'xtasenov, Rustam Rahmon Andijonda, Avliyoqul Xalilov Qashqadaryo, Surxondaryoda, Fozil Zohidov Xorazmda, Po'lat Gadoyev Qashqadaryoda, bular hamma oblastda allaqanday bir jurnalistlarning yetakchilari bo'lardi. Endi men shu kecha kunduzda ko'z yummasdan diyonat algidan voz kechmasligimiz kerak, lekin shu kecha kunduzda mana o'sha davr jurnalistlardan Rayimboy Yeshimbetov hanuzgacha o'qimishli materiallar berib kelyapti. Bu 50-yinchi yillarda jurnalisti bu. Bu odam aytish mumkinki Guinness kitobiga ham kirsa ajab emas, 50 yildan ortiq Sovet O'zbekistoni gazetasiga viloyat muxbiri bo'lib ishlab kelyapti. Rahmat. Shu kunda men shaxsan tanish emasman, lekin xorazmlik Ro'zimboy Hasanda materiallarini zavq bilan o'qiyman va har bir materialni kutaman. Sharof aka, rahmat sizga. Muxbirlarning o'ziga ham Sharof aka bog'liq ekan. Sharof aka, rahmat. Mana vaqtimiz ham tugab qolyapti. Demak, bugun biz o'zbekistonlik taniqli
O'zbekistonlik taniqli keksa jurnalist Sharof Ubaydullayev bilan bugungi o'zbek matbuotining ahvoli haqida suhbatlashdik. Bu Ozodlik radiosi. Hozir esa men navbatni Ozodlik radiosi Markaziy Osiyo xizmatlarining qo'shma loyihasi bo'lgan chorraha eshitirishga beraman. Uni rus tilida tinglaysiz. Qolgan mavzularimizni esa dasturimizning kechki sonlarida yana sizlarning e'tiborlaringizga havola qilamiz. Bu Ozodlik radiosi. Перекресток. Совместная программа Центральноазиатских служб Радио Свободная Европа, Радио Свобода. Свобода. Азаттык радиосы. Радио Озоди. Азаттык радиосы. Озодлик радиосы. Радио Азаттык. Добрый вечер, Центральная Азия. В эфире еженедельная передача «Перекресток». В студии я, Ида Касымалиева из Бишкека. Вы слушаете наш первый выпуск в новом 2013 году. Итак, сегодня в нашей программе. След кыргызской революции в Соединенных Штатах. Туркменистан борется за энергообеспечение. Споры в Москве о станции Алматинская продолжаются. История этнического русского в Таджикистане. Во сколько обошелся новогодний стол для узбекистанцев? Перекресток. Совместная программа Центральноазиатских служб Радио Свободная Европа. Радио Свобода. Свобода. Азаттык радиосы. Радио Озоди. Азаттык радиосы. Озодлик радиосы. Радио Азаттык. В Таджикистане проживает не так много русских или представителей русскоязычного населения. Многие из них мигрировали еще в 90-х годах, когда в стране началась гражданская междоусобица. Согласно официальной статистике, на данный момент в Таджикистане проживает 1% русских, среди которых много тех, кто остался здесь от безысходности или, наоборот, от большой любви к таджикской земле. Однако история, которую хотим сегодня рассказать слушателям «Перекрестка», наверное, одна из тех, с которой может столкнуться кто угодно. Молодой осиротевший парень, вернувшись из службы в армии, обнаружил, что в его родном доме живут совсем чужие люди. С помощью корреспондента таджикской службы «Радио Свобода. Свободная Европа» в Сагдийской области, похоже, у Олега Усанова появится шанс вернуть себе отчий дом через почти 2 года скитания по временным убежищам. Эту историю перескажет Хирамон Бакозода, коллега из радио «Озоди». Гражданин Таджикистана Олег Усанов после возвращения из службы в армии обнаружил, что в его родной отцовской квартире в поселке городского типа Адрасман, что на севере в Сагдийской области, поселилась чужая семья. Последние годы он вынужден скитаться по временным убежищам, в то время как неизвестные ему люди настаивают на законности своего пребывания в этой квартире. 25-летний Олег Усанов, этнический русский, рано потерял мать, а когда ему было 8 лет, в 1995 году отца посадили за решетку. С тех пор он о нем ничего не слышал. Единственная бабушка тоже вскоре умерла, и подростка Олега определили в детский дом. Из дома-интерната для детей-сирот в городе Турсун-Заде, где он находился с 1995 по 2003 годы, его направили учиться в ПТУ. Закончив через 2 года училище по специальности разнорабочий, его призвали на службу в армию. Там он прослужил 2 года в пограничных войсках в городе Хароге. Олег успел обучиться на повара, самостоятельно научился ремонтировать машины, чем и зарабатывает сейчас на жизнь. Однако его борьба за однокомнатную отцовскую квартиру, которая продолжается с 2004 года, до сих пор не принесла результатов. Я приехал в Адрасман, и у меня был документ, что когда я выйду с интерната, я имею право забрать эту квартиру и жить там, потому что там было «сохранить» написано. Я постучался в эту квартиру, мне открыли совершенно другие люди там. У них был тоже документ, такой же, как и у меня, только у них был договорной, что они вот, пока меня нету, они имеют право там жить. Олег Усанов надеялся на то, что служба в армии сыграет положительную роль в его борьбе за крышу над головой. Однако, как рассказывает этот молодой человек, этот пункт в его жизни был проигнорирован инстанциями, куда ему пришлось обращаться за помощью. «Меня посылают из одной инстанции в другую, но дело мое, как видно, не двигается с мертвой точки», — говорит Олег. По словам Усанова, предложенная ему взамен отдельной квартиры комната в семейном общежитии, где он проживает на данный момент, не имеет никаких бытовых условий. Но они мне общежитие дали вот недавно, квартиру не дали, общежитие я сколько раз обращался. В этом общежитии я один живу, я и одна бабуля.
то есть комендант. А больше там никто не живет. Уже сколько лет без ремонта это общежитие. Ну, у меня был этаж. Государство обещало другую дать квартиру взамен, тоже в центре. Ну, так и не дало, вот общежитие дало мне. Тем временем корреспондент радио «Свобода», «Свободная Европа» в городе Худжанде обратился с вопросом к руководству поселкового совета Адрасмана по проблеме Олега Усанова. Мамат Шокер Азизов, председатель поселкового совета, сообщил, что оповещен о проблеме Усанова, и по их рекомендации Усанову была предложена комната в семейном общежитии в Худжанде. Мамат Шокер Азизов заявил: если он собирается обратиться к нам снова, конечно, пусть приходит. Мы обязательно пересмотрим его дело. Никаких препятствий я не вижу. Вместе с тем, как считают представители администрации Адрасмана, вопрос этот не из легких, так как решение о передаче жилья Усанова другим людям было принято при бывшем руководстве поселкового совета. «Но я буду очень стараться помочь Усанову в решении этого вопроса», пообещал радио «Зоди» руководитель администрации Адрасмана. Борьба Олега за родную квартиру началась в 2004 году и продолжается до сих пор. Но только сейчас он обратился к правозащитным организациям в надежде на то, что те помогут ему в решении жилищной проблемы. Как заявила одна из представителей гражданского общества в Худжанде, факт того, что сирота оказался на улице и долгие годы, вопреки законам, не может добиться восстановления своих прав на законную отцовскую квартиру, идет вразрез с его гражданскими правами. Согласно официальной статистике, чуть более 1% населения Таджикистана – русские. В советские годы их количество было гораздо больше, но с началом гражданской войны многие коренные русские и русскоговорящие жители Таджикистана покинули страну. Среди оставшихся в Таджикистане русских больше тех, кому некуда ехать или кто остался здесь от безысходности. Есть и те, кто живет здесь из-за большой любви к таджикской земле. Радио «Зоди» будет внимательно следить за этой ситуацией и сообщить своим радиослушателям о последних событиях вокруг судьбы Усанова. Спасибо, Хиромон. Мы продолжаем передачу. Запутанная, почти детективная история, связанная с гражданкой Кыргызстана в Америке. Гражданка Кыргызстана пыталась подкупить офицера иммиграционной службы с целью получить политическое убежище в Соединенных Штатах Америки. Однако судья Бруклинского федерального суда Николас Гарауфис не стал лишать кыргызстанку свободы, несмотря на то, что она предложила сотруднику иммиграционной службы аэропорта имени Джона Кеннеди в Нью-Йорке взятку – $5000. По законам штата Нью-Йорк, предложившим взятку государственным служащим лицам грозит наказание в виде 2-летнего тюремного заключения. Но служитель Фемиды принял во внимание бумаги, представленные суду, по которым оказалось, что жительница Кыргызстана у себя на родине подвергается опасности, что ее дочь стала жертвой изнасилования, и пришел к выводу, что женщину на преступление вынужденно толкнули личные обстоятельства ее жизни. Об этом случае было рассказано в газете New York Daily News, опубликовавшей статью 27 декабря под заголовком «Гражданка Кыргызстана избежала тюремного заключения за взятку в аэропорту Кеннеди». Женщина вместе со своей дочерью были задержаны там же, в аэропорту, сразу после попытки подкупа иммиграционного офицера. 52-летняя героиня скандальной истории прибыла в США еще в 2010 году, после апрельских событий по рабочей визе, выданной на один год. Но в следующем году она не просто вернулась в Америку, но и взяла с собой свою дочь. Выяснилось, что женщина поставила перед собой цель остаться с дочерью в Соединенных Штатах, и поиски решения проблемы закончились той самой попыткой подкупа представителя власти. Как пишет газета, женщина, пожелавшая оставить свое имя в тайне, во время правления бывшего президента Курманбека Бакиева работала в финансово-хозяйственном отделе государственной резиденции Аларча. После своего задержания в Нью-Йорке в мае 2011 года она провела в тюрьме 4 месяца, а потом была выпущена под залог. Работавший прежде первым заместителем руководителя управления делами президента Балбах Тулебаев сказал нам, что хотя давление на сотрудников из числа близкой обслуги Курманбека Бакиева и было, но о случаях насилия он не слышал. В резиденции была специальная служба, обслуживавшая только президента. В ней значились, например, повар, снабженец, комендант. Насколько я знаю, в личной обслуге Курманбека Бакиева были 3 кыргызские, 3 русские женщины. Возможно, та женщина также была кем-то из близкого окружения бывшей президентской семьи. И на ее действительно определенные люди могли оказывать давление из-за того, что она способна много рассказать об Акиеве. Это могло стать причиной того, что она попыталась получить убежище в США, как это делают другие. Но я не слышал, чтобы кто-то из этих людей подвергся насилию. В решении Бруклинского федерального суда указано, что кыргызстанка прибыла в США в 2010 году по годовой рабочей визе. Но, вернувшись в Кыргызстан, она якобы узнала, что пока она была в Америке, ее дочь изнасиловали, и тогда она решила любым способом получить для них убежище в Америке.
Возникает естественный вопрос: если девушка стала жертвой насилия, то почему она не обратилась с заявлением в милицию или не стала искать помощи у международных правозащитных организаций? Депутат Жогорку Кенеши Туратбек Мадылбеков после 7 апреля 2010 года, назначенный комендантом Бишкека, расценил эту ситуацию лишь как выдуманный предлог для того, чтобы осесть в Соединенных Штатах. В те дни мы усиленно охраняли государственную резиденцию и обеспечивали безопасность всего работавшего там персонала. Да, были попытки атак мародеров, но мы их пресекли. Нам оказалось достаточно просто поговорить с толпой и убедить их разойтись. Тем более это были стихийно организованные толпы. Но эксперт Артур Медетбеков, после 7 апреля 2010 года назначенный заместителем председателя Госкомитета национальной безопасности, не сомневается, что показания, работавшие в управлении делами президента женщины, в американском суде могут быть правдой. Потому что, по его словам, в те дни временное правительство было не в состоянии контролировать ситуацию с общественным порядком. Артур Медетбеков заявил, что на многие подобные преступления некоторые руководители закрывали глаза, а иногда даже препятствовали их раскрытию. Все рассказанное этой женщиной похоже на правду, потому что некие организованные преступные группы действовали то ли по указке временного правительства, то ли самостоятельно, на самом деле терроризировали представителей прежней власти, прикрывая статусом участников революции. И когда мы пытались пресечь такие действия, первые руководители МВД и ГКНБ останавливали нас и не давали возможности задержать нарушителей, аргументируя это тем, что эти люди внесли свой вклад в революцию. Когда Азаттык связался с посольством Кыргызстана в Вашингтоне, там ответили, что они еще не в курсе этой истории и пообещали связаться с Бруклинским федеральным судом, чтобы получить оттуда больше информации. Эту интересную историю распутывал из Бишкека Кубанычбек Джолдошев. Начиная с Нового года на наших волнах «Перекресток» – совместная программа Центральноазиатских служб «Радио Свободна Европа», «Радио Свобода», «Свобода», «Свобода», «Свобода». Кто определит будущее Центральной Азии? Диктаторы, исламисты или демократы? Центральная Азия стоит на перекрестке. Нужна ли нам своеобразная демократия? Центральная Азия стоит на перекрестке, и трудно угадать, в какую сторону повернуть. С одной стороны, дискуссия вокруг водных вопросов выглядит ясной. Два небольших государства с гористой местностью противопоставляются трем крупным государствам, обладающим запасом нефти и газа, но испытывающим недостаток поливной воды. Перекресток. Совместная программа Центральноазиатских служб «Радио Свободна Европа», «Радио Свобода». Свобода. Вы слушаете программу «Перекресток». В студии Аида Касымалиева из Бишкека. Продолжаем программу. И к новостям в Туркменистане. Новый год начался в Туркменистане с позитивных новостей. По последним данным, электроснабжение в стране нормализовалось. Напомним, что в преддверии Нового года население по меньшей мере двух областей страны испытывало недостаток в электричестве и газоснабжении. Перебои с электричеством выпали на самые холодные дни декабря. О проблемах обеспечения населения теплом, электричеством, богатым энергоресурсами Туркменистане в материале корреспондента туркменской редакции «Радио Свобода. Свободная Европа» Гозель Худайбердиевой. Возобновление подачи электричества стало основной предновогодней новостью для населения богатого энергоресурсами Туркменистана. В последнюю неделю уходящего года жители нескольких регионов страны столкнулись с длительным отсутствием электричества и тепла. О том, что происходит в регионах сегодня, рассказал корреспондент туркменской службы «Радио Свободна Европа», «Радио Свобода» в Туркменистане Осман Халыев. В данный момент электроснабжение и газоснабжение улучшивы, начиная с 30 числа бесперебойно обеспечивается газом и электрической энергией. Причины сбоя электроснабжения в Туркменистане официально озвучены не были, но сообщалось, что повсеместно обсуждалась версия аварии на государственной электростанции в городе Мары. 28 декабря распоряжением президента Туркменистана, министру энергетики и заместителю председателя Государственной комиссии по чрезвычайным ситуациям был вынесен выговор с официальной формулировкой за ослабление
усиления контроля за деятельностью сферы энергетики страны. А 2 января был уволен директор Марыйской государственной электростанции. В канун Нового года жители города Марый рассказали Радио Свободная Европа, Радио Свобода, что по меньшей мере 2 дня жители региона оставались без электричества. По словам нашего собеседника, пожелавшего не называть своего имени в эфире, такого длительного отключения раньше никогда не было. Жителям было очень тяжело, продукты пришлось хранить на улице. По словам жителей Марыйской и Лебабской областей Туркменистана, в связи с отсутствием электричества жилые дома остались также и без отопления. Но жители, наиболее развитые в инфраструктурном отношении столицы, сообщают, что и они постоянно сталкиваются с отключением электричества в жилых домах. Жительница одного из домов, расположенных на восточном бульваре города Ашхабада, Галина Кулиева, рассказала, что напряжение в домах очень слабое, и поэтому свет гаснет почти ежедневно. Электроэнергия не напряжение такого шок. Богатейшее природными ресурсами центральноазиатское государство Туркменистан также является крупнейшим экспортером электричества в регионе. Один из основных потребителей туркменского электричества Афганистан в канун уходящего года также испытал на себе сбои электроснабжения. В частности, в 3 северных провинциях страны, где преимущественно проживают этнические узбеки и туркмены, проблемы с электричеством особенно обострились с наступлением холодов. Инженер управления электроснабжения провинции Фарьяб Мухаммед Рахим связывает возникновение сбоев подачи электричества с наличием неисправностей в энергосистеме Туркменистана. Проблемы в электроснабжении региона отразились на повседневной жизни афганских потребителей. Житель афганской провинции Джовузжан Дурдемурат рассказал Радио Свободная Европа, Радио Свобода, что нехватка электрического тока сказывается и на водоснабжении. Местные жители вынуждены набирать воду по ночам, так как днем воды нет. Туркменистан ранее заявлял о намерении увеличить в 2013 году объем поставок электроэнергии в Афганистан. В 2011 году Ашхабад заявлял о намерении в разы увеличить объем экспорта электричества за рубеж. В настоящее время электроэнергию из Туркменистана покупают Афганистан, Иран, Таджикистан и Турция. Перекресток. Совместная программа Центральноазиатских служб Радио Свободная Европа, Радио Свобода. Свобода. Азаттык радиосы. Радиои Озоди. Азаттык радиосы. Озодлик радиосы. Радио Азаттык. И про Казахстан. Открывшаяся в Москве новая станция метро «Алматинская» вызвала вторую волну дискуссий в соцсетях и среди самих москвичей. В Алматы может появиться станция «Московская». В конце декабря в микрорайоне Братеево на юго-востоке Москвы открылась новая станция метро «Алматинская». Когда ее строили, как известно, в Москве развернулась дискуссия о целесообразности такого названия. До этого станция должна была называться Братеево, по названию старинной деревни, на месте которой вырос микрорайон. Летом 2011 года стало известно о том, что ее назовут Алматинской по просьбе казахстанского посольства. Как ответный шаг, новую станцию метро в Алматы пообещали назвать Московской. Сторонники возвращения прежнего названия заявили о готовности продолжить отстаивать свою позицию в судебном порядке. Проводили акции протеста, в том числе и пикетированию посольства Казахстана. Мы связались с автором статьи в Алматы, с Алексеем Азаровым. Он нам расскажет подробнее. Алексей, расскажите, пожалуйста, вот предысторию вопроса и в чем заключается конфликт сейчас. В Москве должна была построена и введена в действие, в эксплуатацию новая станция метрополитена, это направление юг, юго запад, да? Первоначально она должна была называться, еще в советское время планировали, потом был перерыв в строительстве промзона. Потом, значит, в качестве названия выбрали название деревни, которая на месте того массива жилого существовала еще в 16 веке. По крайней мере, была известна по документам 16 века. И назывался деревня Братеево. Где-то с лета 2011 года, то есть прошлого года, а позапрошлого даже уже года, неожиданно было верно, что станция будет называться Алматинская. Появилась информация, что посольство Казахстана в Российской Федерации обратилось с просьбой к правительству Москвы
ну, возможно, это даже еще на более высоком уровне, да, решался вопрос, чтобы одни станции в Москве, новых станций, назвали Алматинская, а взамен пообещали одну из станций Алматинского метрополитена, которая, как известно, 1 декабря 2011 года заработала в Алматы, назвать Московской. Ну, скорее всего, вот это решение было еще мотивировано тем, что в 2011 году 70-летие битвы под Москвой, да, отмечали. Возможно, эта идея вот как раз под влиянием этого события, да, появилась. А потом еще дополнительный аргумент был озвучен, то, что 20-летие дипломатических отношений России и Казахстана вот таким способом также решили отметить. Ну, в Москве, естественно, были высказаны, появилось недовольство, особенно среди жителей вот этого района, да, Братеева. Против выступили многие известные ученые, топонимисты, лингвисты, историки. А какие аргументы? Аргументы такие, что название вот Братеева – это уникально, что такое не повторяется на карте России, и что его надо сохранить, да, потом, что очень хорошо вписывается вообще в ландшафт топонимический, что рядом есть мост Братеевский. Один из членов вот этой комиссии, который я сказал, профессор Гаманевский, он в 97 году он по просьбе правительства Москвы участвовал в разработке закона о правилах, принципах наименования улиц и также станции метрополитена. Достаточно это люди хорошо знакомы с этим вопросом, спецификой, да, и активно выступали за возвращение названий исконных, да, вот когда... А сейчас к чему идет вопрос? К тому, что останется... Ну, к чему ведет, да. Кстати, некоторые политики поддержали, в частности, Жириновский. Ну, в общем-то, он уроженец Алматы. Алматы, в общем-то, скорее всего, с этим тоже связано. Он сказал, что прекрасный город, напомнил, вот, хорошее название. Но люди, которые стоят за переименованием в Алматинскую, они давят на то, что это в честь Панфиловской дивизии, которая формировалась вот в Алматы. Хотя, кстати, не только Алматы, там были уроженцы и Киргизии. Да, в основном же. Да, и нынешней Южно-Казахстанской области, Тамбовской области, да. То есть, ну, в общем-то, Алматы был одним из таких пунктов формирования. А то, что вопрос вот так поднимается, это не связано там, с возросшим национализмом в России? Ну, нет, дело в том, что, возможно, это и есть как одна из причин. Но вы знаете, вот читая комментарии, да, тех же самых россиян, даже те же самые россияне пишут, что обязательно в Москве по любому поводу, чтобы не делали какое-то недовольство может быть. Спасибо, Алексей. И сюжет из Узбекистана о стоимости новогоднего стола. Начиная с Нового года на наших волнах «Перекресток» – совместная программа Центральноазиатских служб «Радио Свободная Европа», «Радио Свобода», «Свобода», «Свобода», «Свобода». Кто определит будущее Центральной Азии? Диктаторы, исламисты или демократы? Центральная Азия стоит на перекрестке. Нужна ли нам своеобразная демократия? Центральная Азия стоит на перекрестке, и трудно угадать, в какую сторону повернуть. С одной стороны, дискуссия вокруг водных вопросов выглядит ясной. Два небольших государства с гористой местностью противопоставляются трем крупным государствам, обладающим запасом нефти и газа, но испытывающим недостаток поливной воды. Перекресток. Совместная программа Центральноазиатских служб «Радио Свобода Европа», «Радио Свобода». Свобода. Позади новогодний праздник. А всякий праздник, особенно новогодний, это всегда богатый стол с различными явствами. Ешь не хочу. Праздничный стол еще индикатор состояния кошелька как отдельно взятого человека, так и общества в целом. Видимо, это очень хорошо понимает власть Узбекистана. Накануне праздников они заставили мясников снизить цены на главный ингредиент кебаба. О том, как узбекские власти управляют рыночной экономикой советскими методами и во сколько обошелся новогодний стол некоторых узбекистанцев, расскажет корреспондент узбекской службы «Радио Свободна Европа», «Радио Свобода» Сарвар Усмон. О том, как узбекские власти управляют ценами на говядину, расскажем через 2.5 минуты. А сейчас пожалуйте к столу. Ну, например, к столу домохозяйки Наргиза Хон из Коканда. О том, сколько она истратила на новогодние угощения, она рассказала радио «Азотлить» накануне праздников.
Потратила примерно 130 тысяч, накупила яблок, бананов, шоколада и всего, что нужно для выпечки торта. Нас в семье много, 10 человек, сама испекла медовый торт, разные печенья. Говорит домохозяйка из Коканда. 130 узбекских сумов – это примерно 45 долларов США по курсу черного рынка. Будь воля петуха Джуманазара Разакова из Кашкадарьинской области, он бы отменил Новый год и остался бы жив. А так? Исходя из своих возможностей, мы зарезали своего единственного петуха, дочери пекут торт, приготовили плов. Чтобы накрыть на новогодний стол, нам не обязательно ходить на базар. Все уже осенью заготовлено. Есть варенье и компоты, есть и арбузы, и дыни. Арбуз, колон, помидор. Говорит Джуманазар из Кашкадарьи. Бухгалтер Мухаммадали из города Наваи только собирался сходить на базар за новогодними покупками, когда связался с ним корреспондент радио Азотлит. Будем встречать Новый год всей семьей, а в семье у нас 6 человек. Тесть, теща, жена, я сам и двое детей. Думаю, истрачу около 60-70 тысяч сумов. Куплю килограмм мяса, мандаринов, яблок, гранат. Все остальное приготовит жена. Говорит Мухаммад Али из Наваи. Врач Нариман из Кашкадарьи, видимо, живет лучше, чем Мухаммад Али из Наваи, который купил на праздник килограмм мяса. Нариман прикупил к говядине еще 1,5 килограмма баранины. В семье у нас 6 человек. Всего потратили почти 90 тысяч сумов. Купили говядину и 1,5 килограмма баранины. Кило баранины стоит 18 тысяч сумов. Кроме этого, накупили яблок, гранат, винограда, цитрусовых. Алма, анар, апельсин, зим. Говорит врач из Кашкадарьи. Наверняка вы заметили, что наши собеседники, перечисляя свои расходы, первым делом говорят о мясе, и это не случайно. Мясо – одна из главных статей расходов семейного бюджета узбекистанца. Знают это, видимо, и власти. Во всяком случае, накануне праздников появились сообщения о том, как на местах хатимьяты обязали мясников снизить цены. Например, по словам Исроэля Тя из Мимбулакского района Раманганской области, 30 декабря мясо вдруг подешевело на доллар с лишним. В нашем районе мясо подешевело, цены упали. Говорят, что цены снизились по указанию хакимията. Килограмм мяса мясники до сих пор продавали по 16 тысяч сумов, а теперь можно купить за 13 тысяч. Сам я купил 2 кило. Говорит Исраил Атя из Мимбулакского района. А в городе Намангане цены на мясо накануне Нового года упали радикально. И на страже новых цен стояли милиционеры. Говяжье мясо стоило 15-16 тысяч сумов за кило. Снизили до 12 тысяч. А сегодня даже по 9 тысяч продавали. Возле киосков мясников стояли милиционеры и контролировали. Сообщил радио «Азотлит» житель Намангана, захотевший остаться неназванным. Такие же сообщения поступили из Галиаральского района Самаркандской области и из столицы страны. Необходимо заметить, что и год назад, накануне новогодних праздников, наблюдалось снижение цен на мясо до 30%. Наблюдатели объясняли это, с одной стороны, административным давлением властей на торговцев, с другой – массовой продажей скота на мясо из-за дефицита кормов. Начиная с Нового года на наших волнах «Перекресток» – совместная программа Центральноазиатских служб «Радио Свободная Европа», «Радио Свобода», «Свобода», «Свобода», «Свобода». Кто определит будущее Центральной Азии? Диктаторы? Исламисты?
или демократия? Центральная Азия стоит на перекрестке. Нужна ли нам своеобразная демократия? Центральная Азия стоит на перекрестке, и трудно угадать, в какую сторону повернуть. С одной стороны, дискуссия вокруг водных вопросов выглядит ясной. Два небольших государства с гористой местностью противопоставляются трем крупным государствам, обладающим запасом нефти и газа, но испытывающим недостаток поливной воды. Перекресток. Совместная программа Центральноазиатских служб Радио Свободы Европа, Радио Свобода. Свобода. Вы слушали центральноазиатскую программу «Перекресток». В эфире была я, Ида Касымалиева, и все пять служб. До следующей недели.